сегодня мы открываем пистолет Nerf. Всем привет! Сегодня у нас пистолет. вот такая пистолет, это Валюська так мягко сказала, это пушка. Целая пушка. Здесь есть два режима. Есть. Омега и простые патроны. Да, вот вы видите, у нас вот здесь вот они маленькие, это в верхнюю часть будут заряжаться, а большие патроны в нижнюю, в подствольный гранатомет у нас такой. Да. И есть переключатель вверх-вниз и заряжаться и стреляться Вот так сзади. Сзади у него такой есть. рычаг. И есть рисунок сзади. Показывает, как он выглядит полностью. И сзади есть такой рычаг. Ну, покажи, вот сзади где этот рычаг. Вот здесь. Да, вот его Так, так. начнем. И потом стреляем. Отлично. Сейчас мы его откроем и посмотрим, так ли это. Он тянется и стреляется и маленькими, и большими патронами, как нарисовано или нет. Или он бешеный. Или он бешеный пистолет, автомат, или нет. Открывай скорее, посмотрим. Так, дальше. Так, теперь вытащили его от коробки. Коробку убираем. Да. Так, и теперь у нас есть здесь инструкция. Вау, вот такая инструкция. И тут на всяких языках нарисовано и написано, как делать. Маленькие патрончики в маленькие, большие в большие. По 3 штуки. Заряжаем. У нас есть такие новые. Такие новые большие. Они вот такие большущие А ну, пульки. хочу проверить. По размерам. Смотрите, какие они. Вот. Вот какие одни маленькие стандартные синие пушки. Это от набора Элит. Да, это у нас набор Элит. А это мега. А это мега красные пушки. И даже они такие вот большие, что даже вот этот вот маленький может туда легко влезть, спрятаться. И потом будет... Мега пушка, да, Нет, такая. потом будет Здесь у них такие ультра специальные дырочки для того, чтобы туда воздух, и они летели. Да, вот так. Ну, давай пробуй заряжать. Как оно работает, а то я не знаю. Потому что... Заряжаем. Давай, заряжаешь. Ну, заряжать ты уже умеешь, да? Да. Так, ну, давай сначала зарядим одни большие, потом одни маленькие. Или ты все вперемешку? Не вперемешку. Я Вперемешку? знаю, где красный, надо уложить мега. Ага. Потому что они большие. Ну, конечно, под свой размер они туда, да, сделанные. О, так туго они туда заходят. И еще не все, еще остались синие маленькие патроны. Так, ну как бы вот так вот покажи, как оно выглядит. Вот так заряжено, вот так вот. Покажи, ну кнопка переключения здесь есть, которая переключает. О, вот так, она легко или тяжело переключается? Дай посмотреть. И в магазине. Все как в настоящем автомате. Переключается. Раз, стреляете, можно так пальцем, чик, можно вот так. Когда мы вот это пробовали переменять, было очень тяжело. Было очень туго, да, но сначала. Но потом мы уже разработали чуть-чуть, пока домой шли. И теперь уже хорошо. Так, а ну прицелься сюда, в меня. Чтобы вот, посмотрели, как оно спереди выглядит. Сбоку покажи к нам. Так, ну и покажи, как оно заряжается вообще. Давай, заряжай. Туго, да? Да. Туго заряжается. И давай куда-нибудь вот в эту сторону. Ну, только чтобы было видно. О, вот так. А ну, а у тебя куда переключено сейчас? На элит. На элит. Так, ну давай. Вот целься. Давай я тебе помогу. Вот сюда. Вот отсюда. Мы пробуем, или оно стреляет. А ну давай. Есть. А ну заряжай еще раз. И теперь вторым большим патроном. Переключаем на большой патрон. И вот чуть-чуть отсюда. И да. Пум, вот это выстрел. Мы сейчас попробовали, как оно работает.
действительно работает. И сейчас попробуем пойти потестировать на немножко большем расстоянии, потому что мы сейчас просто без расстояния просто попробовали, или стреляет. Стреляет. Теперь идем попробуем в мишень пострелять на точность и на дистанцию. Да. Договорились, пошли. Так, мы перебрались в другое помещение, потому что на улице мы боимся сейчас растерять наши патроны, поэтому мы попробуем здесь в цель пострелять. Вон наша далеко цель, Валентин заряжает и начинает с тонких, маленьких, элитных, да? Есть, хорошо стреляет. Расстояние примерно метров 7. На упаковке было написано, что он может стрелять аж на 23 метра. А ну, зарядил. Я уже на омега. Перешел на омега, на большие патроны. Бу! Вот это хороший выстрел. Давай все выстрелей, чтобы мы видели, как оно хорошо работает. Вы 60. Попал в 60. И... Бу! Вот это выстрел хороший был. Вот так. Давай, еще у тебя есть? Да. Заряжай. Ну, был, конечно же, громкий выстрел. Давай. Угу. Вижу, нам надо будет тренироваться на то, чтобы лучше попадать в цель. Отлично. Ну что ж, испытания прошли хорошо. Теперь мы будем тренироваться попадать в цель. Большущее спасибо за просмотр. Да, большущие. Ставьте лайки. Подписывайтесь на наш канал. Канал. И всем пока. Всем пока. Покеда.